«Сентябрьская роза», стихотворение Афанасия Фета. За вздохом утренним мороза, румянец уст приотворя, как странно улыбнулась роза в день быстролетний сентября. Перед порхающей синицей в давно безлиственных кустах, как дерзко выступать царицей с приветом вешним на устах. Расцвесть в надежде неуклонной, с холодной разлучась грядой, прильнуть последней, опьяненной, груди хозяйки молодой.